На первом месте «Катюша», на втором «День Победы», а также «Где же вы теперь, друзья, однополчане», «В землянке» и многие другие. 9 мая мы решили выяснить, какие праздничные песни военных лет любят наши горожане. «Катюша, Катюша! День Победы!» День Победы. Еще чем-нибудь припоминаете? «В землянке». «В землянке». «Огонек». «Синий платочек». Очень много песен, да. Между прочим, все любим, все песни любим, слушаем, и волосы дыбом. Это «День Победы», «Кукушка», но она не совсем военная, но приближена к военной тематике. Наверное, это две основные, которые вот сейчас вспомнились. Любимые песни военных лет есть у вас? Что-то нравится? «День Победы». «День Победы» особенно очень хорошие, до мурашек прям. А у вас? «День Победы». «Журавли», «Катюша». А у вас? Вы знаете, «Дороги», наверное. Вот. Замечательная песня. Вот. Потому что она, наверное, ну как, наверное, пронизывает всех. Самая любимая песня, конечно, «Катюша». Это песня всех людей и народов. Она объединяет нас, дружит, что называется. Конечно же, она у нас в памяти, она с нами. Мы с ней родились. Вот и все. Греется в печушке огонь. Почему тебе она нравится? Потому что она очень хорошая. И прям чувствуется все, что солдаты именно чувствуют. И эта песня, она очень красиво написана. На солнечной поляночке, например. Дам приказ ему на запа. И в другую. Вот эта вот, вот, песня хорошая. Катюша. А у вас? Ну, наверное, «Катюша». Почему нравится эта песня? Популярная. Потому что она выходила на берег. «Катюша». А у вас? Ой, все любимые. Почему «Катюша» День нравится? «День Победы». Ну, потому что такая песенка очень... Самая-самая замечательная песня. Слова хорошие. У меня «Смуглянка» любимая песня. И «В землянке». «День Победы», конечно. А у вас? То же самое. А «Катюша»? Очень. И «Катюша» тоже, конечно. Все вообще песни военных лет берут за душу. Это «День Победы». Да, «Синий платочек». Ну, за душу берут, так как-то, знаете, слезы на глазах появляются, и сразу хочется подпевать. Где же вы теперь? «Друзья однополчане». Почему нравится «Друзья эта песня»? «Друзья однополчане», ну как, душевная песня. «Катюша», самая «Катюша»? Любимая, да. А еще? Ну, так и сейчас не вспомнишь. «День Победы». Выходила на берег «Катюша», высокий берег на крутой. Я бы назвал «Землянку». Чем нравится? Это так созвучно сердцам фронтовиков и нас тоже, которые жили в то время.